Ой, фух, ребят, вообще жесть нереальная. Блин, не буду даже обрабатывать это видео, там никак, никакой звук там не буду переделывать, качественный, пусть шумом будет. Короче, история, блин, сижу вообще, кого трогаю, да, работаю. У меня тут звук пишется, там все обрабатывается. А тем временем чувствую, какой-то запах начинается стрёмный в квартире. Что-то горелое. Я так, ну, сначала, знаете, чуть-чуть измена, а потом прислушался, но запах, знаете, не от горения, ну, знаете, вот когда горит дым один, а это, ну, видно от сгоревшей еды. Ну, то есть, видно, кто-то что-то готовил, и очень, ну, так сильно сгорело, знаете, когда дым вот так на всю квартиру, там, на кухню, в комнаты, вот так. Ну, и через вытяжку идет, и как бы через вентиляцию в ванной, ну, дым так попадает в квартиру. Ну, ладно, я сижу, думаю, ладно. Вот, работаю. Вдруг такая подача в мою дверь. А тут дело в том, что, ну, я живу, тут как бы идет отсек на 3 квартиры. Как бы, то есть там есть наружная дверь. И я такой думаю, ни хрена себе. Думаю, соседи, что это? Думаю, ну тут одна дверь сразу рядом с моей. Думаю, может это так громко кто-то лупит в чужую дверь, что мне показалось. И еще, я так слушаю, думаю, нет, походу в мою дверь. Подачи такие, телефон. Ну что ты делаешь, прекрати. Ну короче, подачи просто нереальные. И я вообще такой, что это за хрень, что соседи? Потом думаю, может это из-за запаха, но думаю, ну из-за дыма. Так думаю, стоп, как из-за дыма? Дым ко мне попадает, я специально в ванну зашел по вентиляции, но вентиляция, ну, стояк вертикальный, правильно? То есть, ну, ко мне только, ну так, слегка доносится, то есть наружу уже за мою дверь он не попадает. То есть соседи не могут этого знать, то что у меня тут дым. И как бы я так, ну, думаю, а кто тогда? И опять, ну, пока я думаю, я как бы, ну, знаете, одет там почти никак не одет, там по-домашнему, вот. И лупят, да ну спецназ, и я вот это вот начинаю одеваться, а там еще сильнее бьют и бьют. Я думаю, что за бред? И я подхожу, кричу там, кто там вообще, я, ну, по закону, блин, я стрелять могу через дверь, блин. Убить, кто там ломится вообще, жесть какая. Там открывай, что открывай, блин. И снова подачи. Я такой уже не знаю, за что хвататься, думаю, где тут у меня тяжелые предметы, там, где нож, где что. Думаю, блин. Открываю дверь, стоит, короче, дедушка, божий одуванчик, не хочу сейчас матом говорить, как я подумал, блин. Стоит, ну, такое, шкля, доходяга, короче, какая-то. Вот в таких очках, короче, в каком-то вонючем халате засаленном. Я не знаю, как ему физически, короче, возможностей хватило, но и херячит, короче, в мою дверь. И наружная вот эта дверь, да, которая от отсека этого на 3 квартиры, она открыта. Типа стоит бабулька-соседка, типа они ж тут все по 60 лет живут, друг друга знают. Короче, ко мне, получается, звонок не работает, а к ней работает. Вот, он пришел такой, звяк-звяк, короче, типа она открыла, и он вот это вот, понимаете, да, то есть, как бы постучаться, у меня же не играет здесь громкая музыка, то есть тишина, ну реально, абсолютная тишина. Тихо, спокойно двери, а самое главное, что нет никаких указаний, что типа отсюда идет источник. Никакой там дым не клубится через замочную скважину, ну ничего. И такая тишина, ну постучи. Тебе не ответили, постучи настойчивее, да? А тут я сижу, получается, работаю, я же говорю, у меня звук записывается. И тут такие подачи, я же говорю, ну я честно, я думал, ЧП, ОМОН какой-то, все. Короче, я на него наорал, ну не знаю, ну просто он настолько хлипкий дедушка, что, ну был бы он покрепче, я бы и в рожу двинул. А так, ну хлипкий, ну куда его трогать, блин. И я стою, я понимаю, что я попал в дебильную ситуацию. Когда, как бы, ну и человек вообще неадекватно, невменяемо себя ведет. И говорит, типа, что, я сосед, вот у меня там сверху дым. И чё дым, у меня чё, надымлено, что посмотри, я дверь открыл. Блин, ну ладно, короче, ну вы поняли, ребят. Убереги вас там кто-нибудь, в кого вы верите, блин, от вот этих вот соседей, маразматиков, боже упаси. Таким дедушкам, блин, честно, вообще, вот куда-нибудь их там, вот в пансионат куда-нибудь для
особо отличившихся, пусть там отдыхают, вообще никому не надо таких соседей конченых, реально. Все, ребят, поделился, блин, выплеснул эмоции, с вами был 40 тонн, давайте, до новых встреч, до новых видео, ладно?